СНБ Армении привлекает дополнительные силы, пограничники России уходят из Звартноца. В связи с предстоящим выводом российских пограничников из международного аэропорта Звартноц в Ереване служба национальной безопасности Армении привлекает дополнительные силы, сообщили в пресс-службе СНБ. Служба национальной безопасности Армении предприняла необходимые меры по привлечению дополнительных сил для надлежащего осуществления пограничного контроля на пропускном пункте Звартноц в связи с выходом оттуда пограничников РФ, говорится в опубликованном сообщении. В главной армянской спецслужбе, на которую возложена охрана государственной границы Закавказской Республики, уточнили, что процесс пополнения пограничных войск необходимыми кадрами носит периодический характер. На вопрос, не приведет ли вывод российских пограничников к очередям в аэропорту в отпускной сезон, в ведомстве ответили, что скопление обычно происходит при наличии большого числа рейсов одновременно. Причем подобные ситуации были частыми при выполнении совместной службы с пограничниками РФ, указали там. Вывод российских военных и пограничников из ряда областей Армении был согласован на встрече президента Владимира Путина и премьер-министра Никола Пашиняна 8 мая в Москве. Позже стало известно, что российские пограничники покинут аэропорт Звартноц к 1 августа. Глава правительства республики говорил, что пограничные войска СНБ Армении обратились с письмом к пограничной службе ФСБ России, поблагодарив за то, что с момента независимости Армении они несли службу в аэропорту Звартноц и оказывали поддержку в обеспечении пограничной безопасности. Владимир Путин и Никол Пашинян по итогам майской встречи в Москве согласовали вывод российских военнослужащих из Тавушской, Сюникской, Ваятцзорской, Гигаркуникской, Араратской областей Армении. Как отметил позже пресс-секретарь главы государства Дмитрий Песков, по просьбе армянской стороны, пограничники РФ останутся на границе с Ираном и с Турцией. Российские пограничники несут службу на армяно-турецкой и армяно-иранской границе в соответствии с межгосударственным договором о статусе пограничных войск России на территории Армении, заключенным в Ереване 30 сентября 1992 года. Пограничное управление ФСБ России в Армении включает 4 пограничных отряда в Гюмри, Армавире, Арташате и Мигри, а также отдельный контрольно-пропускной пункт в международном аэропорту Звартноц в Ереване. В аэропорту Звартноц Еревана 31 июля состоялось подписание протокола о передаче армянской стороне под охрану государственной границы в воздушном пункте пропуска Звартноц. Протокол подписали командующий погранвойсками СНБ Армении Эдгар Унанян и начальник пограничного управления ФСБ России в Армении генерал-лейтенант Роман Голубицкий. В протоколе отмечается, что армянская сторона благодарит российскую сторону за продолжительную совместную службу по обеспечению пограничного контроля в воздушном пункте пропуска Звартноц и констатирует, что претензий к российской стороне не имеет. Они несли там службу 32 года. Власти Армении в марте уведомили российскую сторону, что с 1 августа будут осуществлять пограничный контроль сами. С 31 июля 2024 года паспортный контроль российскими пограничниками в международном аэропорту Звартноц больше не осуществляется. Желаю армянским пограничникам хорошей и безопасной службы, заявил в своем микроблоге спикер армянского парламента Ален Симонян. После потери Карабаха большинство населения Армении хочет еще больше отдалиться от России. Мы помогаем Армении выйти из-под влияния России. Об этом заявил помощник госсекретаря США по делам Европы и Евразии Джеймс О'Брайен. Я бы сказал немного иначе, нужно было, чтобы арцахцы на своей шкуре почувствовали, что такое Россия и ее гарантии и миротворцы. Цинично, жестоко, бесчеловечно. Но рано или поздно это случилось бы, причем не исключено, что с гораздо большими человеческими жертвами. Ведь нам удалось главное спасти людей. Напомнить вам о строившемся под Агдамом концлагере для арцахцев? Россия знала об этом? Разумеется.
Россия могла предотвратить или остановить эту дичь? Еще бы. Знала, могла, но ничего не сделала. Что касается непосредственно действий и бездействия Запада, он руководствовался прежде всего тем, что знал о намерениях Путина и Алиева, но с одной стороны, не успел вмешаться. Диктаторы опередили Францию, готовившую ввод миротворцев, с другой стороны, ждал, когда жители Арцаха сами увидят истинное лицо России. Жители Армении увидели его в сентябре 2022 года, но для Арцаха это почему-то не послужило уроком. Запад не имел обязательств перед Арцахом, подписей западных стран не было под документом 9 ноября 2020 года. Госдеп США ответил на вопросы армянской службы «Голоса Америки» об армяно-американских военных учениях и реакции Баку. Соединенные Штаты имеют давнее партнерство с Арменией, примером которого является продолжительное партнерство с Национальной гвардией Канзаса в рамках госпрограммы партнерства Минобороны США. Соединенные Штаты имеют отдельные отношения в области обороны и безопасности с Азербайджаном, включая сотрудничество в многонациональных учениях, таких как недавнее Agile Spirit в Грузии, в формате партнерства ради мира НАТО и в ряде других двусторонних форматов, таких как госпрограмма партнерства Минобороны США. Армения и Азербайджан продолжают добиваться значительного прогресса в направлении окончательной формулировки мирного соглашения, и мы привержены поддержке этого процесса. Настало время мира. Отвечая на вопрос об изменении внешней политики США после возможной смены американской администрации после выборов, Госдеп США заявил: Государственный департамент является беспартийным учреждением. Внешняя политика правительства США может меняться при разных президентских администрациях, тем не менее, неизменными остаются основные принципы внешней политики США, которые включают в себя содействие безопасности, демократии, процветанию и развитию в Соединенных Штатах и во всем мире. И в конце один маленький инсайт. В настоящее время Китай транспортирует товары в Европу через Россию и Беларусь, однако Китай и его экономический партнер в Европе, Польша, выразили недовольство тем, что Беларусь устраивает кризисы с мигрантами на границе с Польшей по указанию России. Поляки пожаловались по поводу этой проблемы на Китай, а китайцы заявили русским, что пора сосредоточиться на работе, а не на создании проблем. В то же время, Лукашенко не может полностью игнорировать эти вопросы, так как Беларусь сильно зависит от России. Это ставит Беларусь в сложное положение, поскольку ей придется действовать против своих интересов в данном контексте. Ситуация напоминает отношения между Турцией и Азербайджаном. Коллективный Запад также предупредил Азербайджан в Лондоне, дав ему шанс. В случае дальнейших проблем с Арменией, Запад полностью прекратит инвестиции в азербайджанскую экономику. Подписывайтесь на наш канал и пишите ваше мнение в комментариях. Спасибо за ваш просмотр.